Название фильма «Птица». Птица. О, нормально. Ой, это всегда был. Мы чем займемся? На вечер куда-нибудь ходим погулять. Какой сходим? Ты опять Наташка пойдешь. Говорят, птичка появилась. Накапываем, малек. Ты смотришь, что это всегда наши согласны. Что за птичка? Да говорят, желание исполняется. Да я видел. Ладно, сегодня. Давай нас сфоткаем сейчас. Девушка, можно спросить? Девушка, ну прости, дружище. Мы с другом встретились в кои веки. Давай за птичку. Улыбайтесь, сейчас вылетит птичка. Казалось, да. Вот, девчата, здравствуйте. Чего же вы не едете в тишине? Давайте познакомимся. Меня Николай. Давайте, Марина. Это я. Ладно, иду. Что, куда едете? Я к родителям еду в гости. А вы? Я искать. Я. Ну давайте выпьем знакомство. Шампанское? О, нет, я чай. Ну, я выпью. А вы зачем едете? Ой, говорят, птица счастья у вас там есть. Птица счастья. Мне мама звонила, что такое говорила, у меня было особо. Вы думаете, есть? Спасибо. А вы в гости тоже едете? Я за ней еду. За птицей счастья? За ней самой. Уверен. Чай, кофе, желаете? Больше разговоров, больше видео же они говорят. Ну как вы думаете, вообще птицу счастья это реально? В прошлый раз ушла. Сегодня. Не, я уже позвонишь. Я ее поймаю сегодня. Все. Чему носил, брат? Водочки. Погнем. Сами-то, я смотрю, не местная. Таких красоток тут не задержится. Да! Да? Да! Не знаю. А что вы тут забыли? А? Слушайте, а желание у вас есть, а? Есть. 250. 250? 250. А может 200, а? Девушка, 250 и до свидания. 200. Ну, 200. Давайте деньги и... Клиент ждет. Сейчас, секунду. Слушайте, вы красивая такая, вы тут поосторожнее. Ага. Это у нас тяжелая Пока. обстановка. Чего в доме нет? Денег нет. Только жрать давай. А то корми, да убирай сральники. Так. А где тут макароны? Это что такое? Я влезла от грыпы. Это что такое у нас тут? Это что, у нас здесь дичь, что ли, сегодня на обед? Ты кто? Спокойно! Женщина! Желание выполняю! Пошла вон, ты следишь, меня на кухне, я тебя чем кормить? Раз чашка, два чашка, у меня там еще трое. Пошла вон! Пошла! Да пошла! Следи, мне тут привлекают всякие, так. Обедать! Из этого жрать никому не даешь, придут или нет. Олег, идемте или нет? Еще один следит. Ты, Ёшкин кот, ты ножки будешь вытирать или нет? Ты кто? Где она? Ты кто? Ты куда ноги, ты быстрый, ты говорил, что я королева.
А сейчас? Вот это есть. Ты только пьешь, играешь на этой железяке. Водку и саксофон никогда не брошу. Ясно тебе? А коробку свою можешь забрать. Да чтоб ты сдох! Да пожалуйста! Какие-то у нас новые. Мать, а ты кто? А? Ты что серый, как горячка, что ли, мать? Мама, у него что-то не волнует. Зин, ну ты еще, ёпта. О, Зин. Вот, будешь, Зин? Да. Вот у тебя пустое, да, у меня тут есть что-то. Да, смыло слова. Запись это. Да, мешало бы сейчас. Дичь бы сейчас. Ну что, дичь, голубчики, покушать? Водка паленая, тебе тоже кажется, да? Не-не-не, я желание исполняю, голубчики. Ну, желание, давайте. Аккуратно, хвостик. Водка, Какая водка, ты чё? закуси. Ты чё, закусь, какая закусь? Ты чё? Птица? Ага. Нам бы смыслу. Спрашивай, что такое? Нам бы смыслу. Ну, голубчик, давай. Давай, смыслу? Я хочу узнать смысл жизни. Господи, вот дурак, а. Следующий. Здрасте, доктор. Здрасте. Присаживайтесь. Я не знаю, как там. Притягивайтесь. Можно, да? Можно. На насест. Что вас беспокоит? Доктор. Доктор, я не знаю, в чем смысл моей жизни. И давно вас это беспокоит? Знаете, я совершенно не чувствую никакой мотивации в своей работе. Нас в школе счастливых птиц учили, что людям нужно приносить счастье, что ты несешь свет. А я чувствую, что ничего не несу людям. Все их желания какие-то однообразны. Я не понимаю, в чем их смысл. Я не чувствую счастья. Доктор, что мне делать? Я думаю, что вам нужно по утрам принимать холодную ванну. Это очень освежает. А сколько градусов летит? Градусов 10. 10 со льдом. Да, увеличивайте каждый день срок ванны на 5 минут. Когда дойдете до часу, я уверяю вас, у вас появится смысл жизни. Час отдыха. Опять Час желание. отдыха, да, в ванне 10 градусов тепла. Доктор, вы знаете, это прекрасный рецепт. Я думаю, что нужно почаще проводить сеанс. Вы знаете, доктор, ну вот за такой прекрасный совет, может быть, я ваше желание исполню? Да, хотелось бы, чтобы больных становилось все больше и больше, а то у меня дача никак не достроится. Я жду вас завтра. Будет сделано. Счастья! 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 На море хочу. Счастье! Счастье нам! Ну никому, давайте что-нибудь более Каждому конкретное. Песочек. Таблеток. Свободу!
Была. Начинаем, что ли? Эй, милашка, хочешь большой и чистой любви? Стой! Стоять. Вот ты попалась, сучка. Вот ты попалась. Давай. Догнал все. Ну, и что ты хочешь? Я хочу, чтобы ты моей была. Учти, это будет твое последнее желание. Слушай, да я не верю в птицу счастья, Вить. Гонят они, но Твое мнение хочу послушать. в заборе тоже написано. Какая-то ерунда. Ну давай за твое здравие. Давай.